Залипуха.ру представляет. Здравствуйте, хочу показать вам скрип в машине. Вот такой вот появился вот у меня. Думаю, водители сталкивались. В интернете так и не нашел нормального видео, в чем причина. Поэтому сейчас сниму скрип. Потом, когда сделаю, делать буду не сам, сниму, в чем же была проблема, что я поменял. Вот такой вот скрип при кручении рулем. Это сайлентблоки, скорее всего, как мне уже сказали, и насколько оно известно мне. Ну, видно будет. Скрип при повороте руля, скрип при перекатывании на кочках. То есть, ну, неприятно. Посмотрим. Тогда уязвители мы, кажется, нашли. Это была проблема в шаровых, в нижних, в верхних. Вот таких вот. Был такой ужасный скрип. Сейчас поменяем, посмотрим как. Уважаемые зрители, вот поменяли шаровые верхние, шаровые нижние. Машина перестала скрипеть. То есть дело это было в этом. Всем спасибо за просмотр. Пока. Благодарим за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. В описании видео есть интересные ссылки. Канал залипуха.ру